Ну что, ребят, всем привет! Сегодня нам достался довольно сложный участок. Здесь я вам уже показал, по всему периметру вот наблюдаются вот такие вот вздутия, то есть вот такие вот жучки. Здесь была вот такая вот уплотнительная резинка между стеклом и лядой, задней лядой. После того, как мы ее сняли, вот здесь по всему периметру у нас находится ржавчина. И в принципе это больное место у многих автомобилей. Вот, к примеру, возьмем лобовое стекло. У нас вот здесь вот точно такая же вот резиновая вставочка. Здесь под ней, вот на крыше автомобиля, по-любому будут жучки. И сложный этот участок потому, что я не собираюсь снимать стекло. Будем делать как-то вот так вот. Мизинец в принципе не залазит. А это значит, что вот в таких вот местах болгарка нам ничем не сможет помочь. Придется брать вот такой вот маленький кусочек наждачки, ее заламывать и осторожненько, проникая в эти отверстия, начинать убирать жучки. Вот вам, ребят, на ровном месте выдуман лайфхак. Шпателек строительный. Шпателек придавливает наждачку в то место, куда нам нужно, а с другой стороны хотя бы наждачка не портит стекло. Ну и вот смотрите, вот у нас покоцанное место. Смотрите, как равномерно мы снимаем ржавчину. Вот еще одно. Были такие вот вздутия, выпуклости. И вот как аккуратненько мы все это зашкуриваем. Ребят, в местах, где большая ржавчина, прям вычистили, ну прям до металла. Не знаю, видно вам или не видно. Прям металл. Вот здесь вот классно видно ржавчину. Ну и там, в принципе, виднеется металл. Вот здесь вот все было плохо. Вот мы видим, металл виднеется. Сразу немного выше мы находим трещину, убираем ее вот таким вот способом. Ну и в принципе по всему периметру, сколько смог, столько достал, я убрал ржавчину. Участками, где были плохие участки, у меня прям просвечивается металл. Хватаем средства по удалению ржавчины. После того, как мы нанесли средства, прошло больше, чем 12 часов. И мы, в принципе, в некоторых участках видим с вами довольно неплохой результат. Ну а в некоторых, таких как вот здесь, здесь, или вот здесь, или вот такой вот участок, ну и вот окраина, нужно будет поработать наждачкой еще. Ну и здесь все довольно просто. Берем вот такой вот тоненький шпателек. Шпателек нужен для того, чтобы не повредить стекло. Ну а с другой стороны у нас, конечно же, наждачка. И погнали. Находим ржавчину, запихиваем и начинаем прижимать шпателек к тому месту, которое нам нужно вытереть. Ну вот смотрите, пацаны, как получается. Вытер прям до металла. Просто у нас по периметру вот такие вот черные пятнышки. Работаем наждачкой здесь вот в этих местах по вчерашнему средству. То есть нанесли вчера средство, сегодня трем, средство не убираем. Пускай оно дальше его ест. Вот как вот здесь, вот смотрите. Немножко наждачкой трем, а средство у нас до сих пор здесь стоит. Вот, оно до сих пор плавает.
Ну вот, дорогие друзья, как получилось с вот этим вот местом, где мы обнаружили трещину. Ну, покажу вам с другого ракурса, как все это выглядит. Вот так вот примерно все это выглядит. Красивенько, рукой не ощущаются никакие ямы. Напоминаю, где светится грунт, вот это вот светится у нас грунт, его шпаклевать не нужно. Просто потом матуем полностью все по новой, вместе со шпаклевкой легонечко матуем. И будет финал под покраску. Здесь вот, вы помните, была ржавчина, теперь ее нету. Видно, что металл покорежен, но ржавчины здесь нет. Ну и здесь, в принципе, тоже все, что могли мы с вами, мы сделали. Остались вот такие вот черные пятна глубокие. Да и в принципе, в инструкции у этого средства я нашел такой пункт, где черным по белому написано, что ржавчина, которая была, она просто прекращает развиваться дальше.